А? Прав, правильно да, табличку да. табличку был а бой, бой. А? и пол пятого не стало шесть да? человек прилетел вражеский ну на снаряд и в один момент погибло шесть человек здесь на этом месте после гибели ребят вот мы задали целью Нет. Помнить ребят, ну поставить крест, Когда война, война закончится. Кирпичами. Ну, чтобы помнишь, что это страшно. Кто-то дал свою жизнь. Хлопці загинули під час виконання бойового завдання. Тому вирішили, незважаючи на всі труднощі, приїхати сюди всі разом і увіковічити їх пам'ять таким чином. Здесь Чок лежал, вот здесь Коля, там э, чуть дальше тут декрет закапываем. там э, лежал Лавренчук, вот. там дальше Валик лежал, а каш отнесло аж на... получается тут стрельбище под низом есть, вот там... Вот. А Андрюшку покойного, он сам с Луганщины, то его уже раненого занесли в школу, и он как бы на наших ну, глазах умер. Хотел что-то сказать, он не успел. А там шесть человек, раненых было, получается. Это сильный обстрел был, мы по аэропорту работали. Вот. Ну, разрывы были во дворе, вот здесь, получается. Ну, надо было работать, потому что атака была на аэропорт. И, получается, наш работали наши минометы, нельзя было уйти с позиций, потому что там наступление шло серьезное, и ребята просили огня, и вот мы. И... Они угадали, короче, сюда. И нет, стоп, стоп, стоп. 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 И по центру, по центру, давайте, просто кому цементу. Земле, земля, земля, землю. Давайте землю ее птушкуем. Святого Духа. Нехай Господь благословить, помилує, спасе і дарує їм усі блага свого Небесного Царства. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Далее, пошел.